Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Военный обзор, меня зовут Иван Савин. В этом видео, абсолютно неформатном, абсолютно снятом на коленке, я немножечко расскажу вам про обувь, которая сейчас применяется вооруженными силами Российской Федерации в текущих боях на территории Украины. Короче говоря, Министерство обороны наконец-то доперло, что можно прислушаться до производителей и посмотреть то, что чем обуты на самом деле боевые подразделения ВСРФ, а это обычно обувь иностранного производства. И надо бы как бы напрячься и выделить деньги на то, чтобы отечественные производители тоже сделали такое. Благо, они всегда у нас существовали и всегда имели возможности для производства нормальной обуви для вооруженных сил, а не всякие реплики, копии, сапоги и так далее и тому подобное. От этого многие думают, что у нас все очень плохо. На самом деле промышленность на месте не стоит, и она может покрывать требования современных бойцов, так сказать. Итак, перед вами сейчас 3 модели ботинок от российской компании Faraday, которую я очень люблю, которую я всегда советую брать, когда заходит речь о том, чтобы какие ботинки взять. Идея видео появилась непосредственно потому, что Никита из Ковальский Тим меня спросил, типа, что там по Прабусу, там, то все, 5-10. Я, конечно, ему пытался объяснить, почему ему не надо брать Прабус. Потому что Прабус – это вражеская компания, Прабус долго едет до России, Прабус стоит половину зарплаты москвича. Москвича, ребята, на секундочку. Вот, при этом Прабусы не могут подтереть тебе задницу, не может тебя ублажить в окопе, а заплатить ты за это должен, как будто бы они могут все это сделать. Но это же простые ботинки. Вот, но то, что для чеха, американца, немца копейки, для русского, конечно же, нифига не так. Спасибо нашей экономической ситуации и всем. Вот. А я считаю, обувь – это расходник. И если он стоит 20 тысяч, и он поломается за эти 20 тысяч, то будет очень-очень грустно. А вот если обувь стоит до 10 или там в пределах 12-13 тысяч рублей, то это уже более-менее приемлемо для того, чтобы потратить на это деньги и допускать вероятность того, что эти ботинки мы израсходуем, их запас прочности быстрее, чем это заявляет производитель. А такое может произойти. Так, в общем, каждый раз советую брать именно ботинки Faraday, при том, что они могут покрыть все ниши, требуемые в современных там ситуациях. Очень не рекомендую брать Прабус, очень не рекомендую брать Лову. Тем более все ругают, что, мол, Лова уже делается в Китае, Лова не то. И самое хреновое, что для меня хуже всего поджигает жопу, это турецкие вариации, Ловы. Это берцы Ванеды и так далее и тому подобное. Идите нахер со своими турецкими ботинками. Не зря деды, бабушки и так далее угонялись в плен с сотнями, тысячами людей в Турцию, в Османскую империю. Не зря несколько войн подряд Россия, мать, воевала с турками, а сейчас вот они какие гадости нам делают, и все равно мы идем, покупаем ботинки у них, мы идем, катаемся в отдых в Турцию, и ничего история не учит. Вот, не будьте такими людьми, будьте более благоразумные. Так, что-то я заговорился об идеологии, об этой моей пожилой шизофренической базе. Значит, здесь у меня 3 модификации ботинков. Это берцы, точнее полуботинки Faraday 11.24. Это летние ботинки Faraday 11.47. Это трекинговые ботинки Faraday 10.85 Tactic. Сразу признаюсь, вот эти два варианта берцев я купил на Авито. Скорее всего, они украдены из подразделений и выставлены на Авито перекупами. Потому что вот этих ботинок Faraday сам еще не продает на своем официальном сайте, а вот эти Faraday начал продавать только недавно. И разнятся они, процентов на 50 дешевле можно купить новые на Авито, при том, что это будут все равно оригинальные кроссовки. Вот. Я каюсь, что поступаю так, но пока закон не запрещает, я буду экономично подходить к покупке такой обуви. А вот эти вот ботинки компания Faraday мне предоставила лично. И мне очень-очень стыдно
что за 2 года с момента предоставления этих ботинок я до сих пор не снял про них обзор. Хотя он будет объемный, 45 минус плюс. Про все особенности, потому что я их не просто из коробки обозрел, потому что я их 2 года, черт побери, носил. Да, признаюсь, у меня есть еще короткая пара таких берцев, они тоже мне предоставлены, и их я вот носил 2 года, а эти так по случаю одевал. Но суть у них одинаковая, то есть короткая версия, есть длинная версия. На СВО едет вот короткая версия. Значит, эти 2 образца мной изучены пока что плохо, поэтому о них будет не совсем актуальная информация, так, догадки в основном. Здесь у нас композитная подошва, то есть жесткая часть, мягкая часть амортизирующая и поддерживающая стопу. Эти ботинки хороши в влажную или зимнюю погоду, потому что они не протекают. Они протекают потому, что в отличие от Ловы или там Прабуса, нижняя часть, вот, которую мы чаще всего погружаем в воду, да, когда идем по грязным препятствиям, она состоит из 2 кусков кожи. То есть вот 1 и 2. Вот. Ну и уязвимое место, конечно, язычок, но это на всех берцах. Зато единственные зоны, в которых они могут протечь, это вот здесь. Ну и то, это у меня никогда не происходило, это так, если износ очень высокий будет. Далее у нас здесь усиленный носок, вот такого вида подошва, очень агрессивный, очень цепкий протектор. Имеет быструю шнуровку. Она, в принципе, неплохая. Здесь она держит плотно, а здесь шнуруется очень быстро. Рекомендую также завязывать вот такие вот петли на концах, чтобы, когда расшнуровываешься, ничего у тебя не терялось. Так, продемонстрирую-ка, пожалуй, внутренности. Ключевой фишкой вот таких вот ботинок является вот такой вот валенок, вшитый внутрь. Он из мембраны. Здесь мембрана не Gore-Tex, а OneTex. Отечественная разработка Faraday. В принципе, то же самое, что Gore-Tex, только, опять же таки говорю, отечественный. Заношу такие ботинки я осень, зиму, весну, лето, только когда лето такое суровое, очень холодное. Все остальное время я прям вот постоянно в этих ботинках гоняю. Там, в какие-то походы, съемки, пострелухи, на работу тупо гонять. Вот они, самое оно, они отличные, очень хорошие ботинки. Полностью ими доволен. В видео, в полноценном обзоре будет обязательно. Да, компания Faraday, если смотрите, ждите. Далее. Вот такие вот летние ботинки я приобрел недавно. Успел в них попасть под проливной, очень мощный, практически тропический дождь. Вот, и во время ношения дискомфорта никакого не ощущал. Они, конечно, промокли, потому что это летние ботинки, они демисезонные. Но зато как-то работал внутренний механизм так, что моя нога, чтобы вода как-то выходила постепенно наружу, испарялась или там еще какими-то путями. Значит, здесь у нас, я не могу знать точно, по-моему, подошву вот эту вот часть, которую видите, вот с таким вот узорчиком, эта часть мягче, чем вот эта. Такой вот протектор. Симпатичный, на мой взгляд. Очень рабочий, очень хороший. Быстрая шнуровка. Здесь вот эти петли из какого-то полимера, то ли пластмассы очень хороший. Эти металлические, в принципе, как и здесь. Здесь все взаимозаменяемое и одинаковое. На язычке есть вот такой вот кармашек, чтобы убирать сюда шнурки. Я такой темой, честно говоря, не пользуюсь, но очень классно, что она есть. И основным приколом таких ботинок, я раньше не встречал, кстати, за место мембраны здесь у нас вот такая вот зеленая подкладка, это Coolmax. Coolmax обычно встречается у нас на всяческих боевых рубашках и термобелье, которое помогает выводить лишние испарения от тела. И надо сказать, это работает. Я в них себя очень комфортно чувствовал на температуре 25 плюс градусов. В обычных носках из Марк Формеля, такие, знаете, смесовые, там, типа, половинчатые. Половина хлопка, половина там полиэстер или еще что-то. Вот, то есть без понтов. Какие-то там крутые носки для ношения с этим не требуется, чтобы обувь нормально работала и позволяла не отвлекаться на нее, на какой дискомфорт. Значит, здесь вот у нас такие вот ребра жесткости. Здесь тоже что-то интересное. Дизайн ли это, или это для какой-то
для какой-то переноски нагрузки, я не знаю, потому что спросите Фарадея напрямую, я стыжусь, поэтому уточню, когда выпущу обзор про вот эти ботинки. В общем, очень хорошие боты. Стоят они недорого на Авито. Не знаю, какую цену на нее зарядит сама компания Faraday. Наверняка дороже, чем на Авито, к сожалению. И последнее. Вот это вот уже боты. Впервые я их увидел в видеоматериалах, где десантники получали ВКПО 3.0 и вместе с ней вот такие вот кроссовки. Они тоже внутри имеют мембрану OneTex и очень хорошо как бы должны быть в носке. Я их еще пока что не одевал, потому что на улице довольно жарко. Вот, но отмечаю один момент. Это и это разные размеры, хотя габаритно они одинаковые. И длина стельки тоже одинаковая. Но почему-то вот это вот 44 размер, а вот это 45. Почему так, непонятно. Ну, в общем, объяснили, что это типа маломерки, и берите типа там, если у вас 45 размер, то вам нужен 44. Вот, при этом вот здесь подошвы и все, ну, не сильно меньше, я могу сказать. И да, видите, все одинаковое. Но я так и не могу понять, либо здесь они только выглядят одинаково, либо на практике тоже одинаковые. Потому что вот смотрите, здесь тоже есть этот рисунок, при этом вот эта часть, она такая плотная, она не продавливается, и это тоже. А здесь у нас наоборот, то есть вот эта вот часть, она жесткая, а вот эта мягкая. Композитная ли тут подошва, а тут не композитная, я не знаю. В общем, вот так вот, друзья. Очень рекомендую присмотреться к таким ботинкам. Извиняюсь, что видео снято в таком качестве, но лучше сниму первым об обуви такой отзыв я, запущу информацию как бы в информационное поле, чем кто-то другой. В общем, очень рекомендую берцы Faraday. Всегда настаиваю на том, чтобы люди выбирали именно их, потому что это полезно и для державы, и для нашего кошелька. Ладно, друзья, этот обзор хоть и планировался для телеги, но в телеге тоже также он доступен со множеством разных других дополнительных интересных материалов. Ну все, подписывайтесь, ставьте лайки, до скорых встреч, пока.